Я Николай Казаков, и сейчас я поделюсь личным опытом в освоении Burnout. Burnout очень эффектный трюк и относительно несложный. Для тренировок достаточно установить на мотоцикл боковую защиту. Также желательно поставить машинку легкого выжима. Если установлен руль или клипоны с регулировкой, то лучше их вывернуть вперед, чтобы сместить точку давления ближе к переднему колесу. Площадку для тренировок важно подбирать с непыльным асфальтом. Если вы никогда не делали Burnout, то имеет смысл начать с упором переднего колеса в неподвижное препятствие, чтобы мотоцикл не вылетел из-под вас в случае ошибки. Для того, чтобы сорвать переднее колесо в Burnout, необходимо выжать сцепление. Поднять обороты двигателя. Заблокировать переднее колесо тормозом. Максимально нагрузить вилку. Резко отпустить сцепление. Сцепление нельзя травить, иначе мотоцикл поедет вперед. Газ лучше держать стабильно. Чтобы резко выключить Burnout, выжимайте сцепление. Попробовав Burnout у стенки, можно смело повторять, стоя ногами на асфальте без упора переднего колеса. Алгоритм тот же самый. Пробуйте увеличивать и уменьшать газ, чтобы лучше прочувствовать зацеп заднего колеса. Всегда держите во внимании сцепление и выжимайте при потере контроля. Освоившись в такой позиции, можно пробовать Burnout в движении по прямой. В движении Burnout включается при нагруженной вилке. Для этого необходимо перенести вес тела максимально вперед и одновременно тормозить передним тормозом. При переносе тела каждый сантиметр имеет значение. Старайтесь как можно сильнее тянуться к переднему колесу, желательно даже вставать на носки. Сразу это не будет получаться, так как позиция неестественная и требует сноровки. Алгоритм действий следующий. Двигаетесь на скорости, выжимаете сцепление, переносите вес тела максимально вперед, увеличиваете обороты на несколько тысяч, притормаживаете передним тормозом, резко отпускаете сцепление, ослабляете по необходимости передний тормоз, чтобы продолжить движение по прямой. Скорость движения регулируется передним тормозом. Основная сложность — не терять концентрацию и постоянно давить на переднее колесо. Держите во внимании сцепление, чтобы резко остановить Burnout при потере контроля. Сперва старайтесь поддерживать стабильную скорость. Со временем пробуйте останавливаться и ускоряться. Периодически прохватывайте по площадке, чтобы охладить передний тормоз, и он не стал жестким. Когда сможете уверенно двигаться по прямой, пробуйте круги и восьмерку. Об этом подробно в следующем видео. Надеюсь, информация была полезна. Детальную статью читайте на Stantex.ru, а чтобы смотреть следующее видео первым, подписывайтесь на канал.